Двигатель 409. Замена ГРМ. Но для этого нужно снять шкив. Один шкив откручивается, остается вот этот. Новый съемник. На болту пришлось сделать специальный потай, потому что съемник убегал, выворачивало. Вот теперь зацените прецизионность, качество обработки деталей с завода ЗМЗ. И это все тут в таком состоянии. Так снимается скользящая посадка, так называемая. Как назад я буду прессовывать это и чем? Домкратом или в мост упирать, или в раму? Не знаю. И это дело еще в том, что надо попасть на шпонку, шпоночный паз. Это что он там, километровый, что ли?